Ремонт поперечной трещины. Делаю подложку из базы, не просушиваю ее, распушаю волокна от обычной ворсовой салфетки и устанавливаю их на место трещины. При этом кисточкой немножко притаптываю, добавляю еще капельку базы, распределяю, отправляю на полимеризацию. После полимеризации убираю лишние волокна, протягиваю сразу же полигель, и после того, как я все просушила, могу убирать длину фрезой, клиент уже больно не будет. После того, как я все опилила, ноготь у меня готов к стандартному покрытию. Как видите, этот ноготок я сделала существенно короче, чем все остальные, чтобы минимизировать нагрузку на свободный край.